Всем привет, с вами я, Чипсик, и вот удачный кадр. Мы сняли. Я понял, надо именно баллон попадать, чтобы он наш взрывался. Все, баллон, блядь. Егор, отойди отсюда. Да, блядь. Ебать. А мне, блядь, тоже надо. А не баба, нахуй. Егор, отходи оттуда, сейчас слеповуха будет. Баллон взорвался. И все. Ты можешь сходить туда, на выход за баллонами? Там их мало. Пошел ты, вон там выход стоит. Там их мало, вон там. Я нас горел. Я не пойду. Ну туда пойди. Мы с Михаилом можем Егором. Егор, сходи сейчас Коляном туда за баллон. Короче, всем пока. Будет второй выпуск. Всем пока. С вами был Чипсик. Бай-бай.